Хрена себе мы тут. Держится все. Серпенко еще делали раньше. Мы. Может, смогу выдрать? Ну, уже почти выдрал. Выдрал? Ну, уже выдернул, видно, что-то отходит. О, тут целая система такая. Печка. Демонтаж от Артема Ильина. Убрал почти. То я думал, каждый саморез откушает. Все равно это на выброс все. Дверь в Нарнию открыта. Вот свалка. Тяжелая, да? Вот этот материал, конечно, такой. Это не горючий материал. Не помню, как он называется. Хороший материальчик. Но его уже особо-то и не восстановить. Да? Угу. Ого! Ничего себе, тут мусора. Да, вот эта система тут. Вот эта система. Ну, я говорю, что это, видишь, они не цельные части. Тоненькие все. Куски такие, склеенные. А, вон даже видно, что все склеено. Вот, да, все на клею. Не знаю, разберется, не разберется. Вот здесь тоже, видишь, кажется, что это целый такой кусок снаружи. На самом деле это просто конструкция полая. Запилена под 45 и склеена. Понимаешь? Да. Здесь запил под 45. Видишь, как четко сделано. Да? Угу. Красивый каминчик. Ломать-то жалко. Я скажу, ломать не строить. Сама эта конструкция тоже. Мы эту конструкцию заберем. И с ней сделаем что-нибудь. Да? Камин же можно просто с кирпича сделать. А? Кирпичом обложить Да. как-то, да, можно? Это можно на помойку, а это берем. Если не получится вот эту демонтировать, то можно просто из И кирпича. вообще можно камин сделать просто из кирпича, без всяких вот этих штук. Ну так-то да. Также трубу, да, выложить. Да. Но здесь другая система. Здесь вот заслонка. Конечно, сняли. Хоп, хоп. А вот это вот все вот этой плитой, да, сделано изнутри. Все сделано, чтобы тут же как бы получается температура. Чтоб не нагревалось ничего. Провод.
Дверь в Нарнию открыта. Да. Так как шлепнется на меня прямо. Да? Надеемся, что не шлепнется. Тебе надо, может, как-то сразу же сюда, в эту сторону толкать. Я подниму вот эту лифту. Посмотрим, слишком тяжелый. Нелегкий. Еще и удержал. Еще и удержал. Очень легко разобрать его будет. Он на эти штучки склеен. А, на кубиках он на тех склеен? Да, он кубиками склеен. Их короче демонтировать все разбирать. Видите, ребят, вон. Кубиками вот этими. То есть вот эти все части разберутся, да? Да, потому что смотри, я тебе покажу. Значит, лезвие с собой нет, сейчас принесу. Ничего нету между ними. Просвет, видишь? Да, просвет. Так что все не так уж и страшно. Вот эта часть, она отдельно, вот эта верхушка, или как она называется? Пусть будет корона. Она отдельно. Самый прикол, что Тёма сейчас вон ту штучку поднял одну. Вот ту. Она тяжелая. А вот эту как штуку поднимать? И все теперь в голове устаканилось. Можно разобрать. И это хорошо. Да? Угу. Это самое главное. Осталось вот эти чурбаки. Вот они посажены на такой клей какой-то. Ну, эпоксидный клей. Или просто на эпоксидку. Вот их придется как-то сбить теперь. Сбить молоточком, стамесочкой. Аккуратненько. Сейчас пойду до машины. Возьму и буду сбивать. Болгарка нереально крутая. Тёма начал отколачивать, и вот Дайте кубрики. кубрики, да, вот эти вот. И все, камин начал растрескиваться. Эпоксидочка так держит. Угу. Эпоксидка, походу, прочнее, чем камень. Пипец, жалко так. Короче, камин развалился на несколько частей. Ну, все по кусочкам тут. Начали его опускать вниз. И он упал и раскололся. Потому что очень-очень тяжелый. Оказывается, можно было нагреть. Вот эти вот кубики нагреть феном строительным. И они отходят при нагревании. Я говорю, он по сути целый. Вот, повредилась только вот эта часть. Все. Если только склеивать как-то, да? Да, он по сути целый остался. Кусочки все найти. А чем, интересно, их склеить можно? А может еще не сможем, сейчас сможем. Вот. Отходит. Все реально, значит. Надо было сначала нагревать тогда и потихоньку разбирать, а то начали-то целиковый прямо опускать. Да. И вот, а он вообще тяжелющий. Сколько такой, интересно, весит-то? Это откуда? Один кусок маленький, такой тяжелый. Он очень много места занимает. Если ладно, еще вот этот вот камин поставить.
его просто каким-нибудь декоративным кирпичом облагородить. А вот это вот занимает столько места, просто прибавляет. Вот смотрите, сколько тут сантиметров 50 прибавится. И столько места в доме. У нас-то здесь-то помещение 100 квадратов. И он смотрится таким как бы небольшим. Вот здесь вот раскрошилось. Вот тут вот. Пазлы. Лопается, ты видишь, как по трещинам. Как будто так и задумано. Да что, не видно будет потом, да? Когда склеится. Особо не видно будет. Если склеивать. Если склеивать. Хочется ли склеивать? Вопрос с подвохом. Да? О, оп. Оп. Все. Целая часть. Да? Угу. Здесь такой каминчик. Вот этот каминчик уже пригодится. Топка вот. Ладно, ребят, ролик на этом закончу. Будем сейчас разбираться с этим камином, что нам с ним делать. Жалко, конечно, что так получилось. Ладно, все, ребят, всем пока. Пишите комментарии, ставьте лайки. До следующих видео.